моя косточка? Ой! Ну, конечно, это котенок Тишка. Рыжий воришка, я покажу тебе, как таскать чужие косточки. Да ты что? Нужны мне твои кости. У меня вот кто-то всю макову выпил. Позавтракать нечем. А у нас завелся вор и хулиган. Безобразие. Конечно, безобразие. Где это вор? Безобразие. Где он? Где вор? Чего украли? Вор завелся. Все. Все. Будем искать. Дора-дора, помидора. Мы сейчас поймаем вора. Хитрый вор, с этих пор не залезешь к нам во двор. Хитрый вор, с этих пор не залезешь к нам во двор. Мы злодея одолеем, будь он даже бармалеем. Скоро вора победим. Уничтожим, если бдительность умножим. Страшный вор, с этих пор не залезешь к нам во двор. Страшный вор, с этих пор не залезешь к нам во двор. Мы злодея одолеем, будь он даже бармалеем. Скоро вора победим. Дора, помидора, мы сейчас поймаем вора, чтоб его арестовать, заставить паспорт показать. Чтоб его арестовать, заставить паспорт показать. Мы злодея одолеем, будь он даже бармалеем. Скоро вора Как же поймаешь его? Thank you.
зовет. Может, это большая мышь? А? Почему же она такая колючая? Нет, это не мышь. Мышка такая маленькая, мягонькая. Зачем ты к нам пришел? А я никуда не ходил. Вчера заснул в лесу вот на этой куче хвороста, а ночью проснулся. Уже здесь. Ну да, этот хворост хозяин вчера привез из лесу. Я проснулся, было темно, очень хотелось есть. Я вот нашел косточку, будить я вас не стал и немного поел. Потом выпил молока, погрыз какие-то невкусные палочки. Это моя-то морковка невкусная. А зачем мой обед разбросал? Откуда я мог знать, что это вообще едят? Чем обижаться? Лучше бы помогли мне домой вернуться. Ну как же мы тебе поможем, когда не знаем даже, кто ты? Я Дора, Дора Помидора, я Дора, Дора Помидора. Интересная мысль. Я Дора, Дора Помидора, я Дора, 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 Дора. Какая еще помидора? Это же маленький ежик, что живет с мамой за пастбищем в лесу. Ёжик! Мама ежиха, наверное, так беспокоится. Я завтра утром снова пойду на пастбище и отведу его домой. А пока угощу-ка я тебя молоком. Дора, Дора, Помидора, мы уже поймали вора. Оказался он не вор. Оказался он не вор, а колючий помидор!